вами Андрюха и... Раздет. И сегодня поиграем в КС. Это уже 3-я серия. Но у меня 2-я, ребята. Нет, у тебя тоже 3-я. Что ты мне... Нет. Я не выкладывал, когда с АВП играли там еще с Хэппи. Ну, не, короче, у меня 3-я, у него 2-я. Видео Да. по КС. По КС. Так, давайте заходим. У меня АК, я взял парня, короче. Молодец. А здесь это ящики простреливаются? Ну, конечно, я одного убил. Все ящики простреливаются? Как бы, ты где, короче? Я, короче, здесь по мосту иду. Что ты по мосту идешь, а? Ну, я по мосту иду. Не надо по мосту идти. По деревянному домику такому вот. Ну, Все, я одного хэт поставил еще. молодец. Блин, в кросс охота поиграть. Но вот Ну, Андрей... не надо говорить, у меня проблемы, короче. Да, у него проблемы. Не надо уточнять просто. Так, я взял М-ку глушаком. У меня бомбочки еще. Разми. Йоу. Че? Звук. А, сестры? Ну, это сестра, ребята. Да. Этот звук был. Как сестра чихнула, да? Да. Я услышал. О, здесь крысит, короче. Да, сзади Раньше убили. из Изо. И террористы победили. Да, потому что он скрысил. Да. Я не могу F1 найти, все нашел. А может чит мне взять? Чит? Вот здесь пацан Зачем тебе? Не надо. Я Ты хочу где, короче? Я снаряжение. бомбы там все купил. Ну ладно. Щит. А что он пишет щит? То, что типа нельзя, что ли, да? А почему щит нельзя брать? М? Не знаю. Ой, меня убьют сейчас. Да. Убили тебя? Да. Я на... А почему-то мне убил. карта вообще не показывает. Ща, вон ты где. Сейчас он справа будет. Вон. Хорош. Вот крыса. Ну, ты убил одного. Нормально. Угу. Хэт, да, по-моему, поставил. Я на... Я на каком месте? Я Считать неохота. на 4-м, а ты на 5-м. Давай, Раздит, умирай, и будешь мне показывать, кто где. Да, конечно, сейчас прям. Ой, я упал. И пол хп снес. Я там гранатами. Ой. Ой, там я засек одного. Вижу одного, конечно. 31. Да. Да, Убил. это куст. Мне показалось, что это чувак. Я сейчас за тобой буду. Где ты? Не могу тебя. А, вот. О, поднимайся. Слева. Вот так, да, заходи, там будут. Вон. Убивай. Не зажимай. Ой, ты стреляешь. Не надо было там зажимать. Я понял, надо было очередью стрелять. Ну. Террористы вин. Да. Я куплю себе UMP и не все. Все, потрошки и все. Пойду-ка я гулять. Ну, а ты не гулять пойдешь. На свою смерть пойдешь. Я пойду умирать, да? Ой. Кто стрелял, а? А почему у меня нету брони? Потому что его надо покупать. Слепу бросили. Ах ты падля. Да, Блин, достали. нас здесь зажали, знаешь.
Меня тоже убили, слепо кинули и убили. Давай за мной следи сейчас, посмотри, как мне зажали здесь. Как мне здесь тесно. Ой, одна. Видишь? Да, да. Вообще, да сейчас сзади еще Мгм. могут прийти. Ой. Ой. Одного убил. Ха-ха. Красава. Хэт поставил. Ха-ха. Молодец. Ха-ха. Молодец. Сейчас тебя убьют. Да ладно, молодец. Сейчас, я возьму. А здесь бомбы это можно закладывать? Да, это Да? же такая карта. А, Ой, я на первом месте. ну хотя да, они с бомбами бегают. Ну, они... Что же мне прикупить-то? У меня всего лишь 3000. Может автоматы? Нажми F1, он тебе сам купит нормально. Да не, это М-ка у меня тогда будет. Ты куда идешь, короче? Я иду туда, где сейчас ты за мной следил. Пошли туда. Прошло 15 секунд, и что там написано? Ты не можешь купить себе, когда 15 секунд прошло. Да, такое бывает. Говнё. Ты где? О! Меня убили, короче. Там выбежал, короче, когда прямо идешь и налево. Ой, 4 Направо, направо. 4 хп у меня осталось. Админ. Скажи, где они? Ну, короче, они один бегает, знаешь где? Где вот этот такой большой слив, где мост там понизу, он там бегает. Но он уже поднялся, они на бомблезе А. Понизу. На бомблезе А, они там здесь четверых бегают. На А? Да. Один бомбу заложили, один вниз спускается. Он, короче, поднимается. Я не понял, где бомбу поставили-то. На А, по-моему. С4. Что-то С4, а взрыв такой, да, здоровый. Есть. Молодец. Так, теперь вот ты. Они там где-то он. Да вон. Быстрее отсюда. бомбу обезврежь, дебил. О, да. Выиграли. Так, я броню куплю себе. Так, вот так. Как броню купить? Б, снаряжение. Бронежилет. Я хочу себе пистолет купить. Пистолетную купить. Ой, щит, Б щит. нажимай, короче. Щит хочу. Ну зачем тебе щит? Я Ой, хочу щит. Да как он меня убил? Да я щит хочу. Зачем тебе там? Ты только будешь с пистолета ходить, если щит купить. Потому Где? что нельзя там с этой винтовочкой. Так. Тебя убили? М. О, нет. Сейчас найдем. Что на базе ты стоишь? Да я не могу себе ничего не купить. Пофиг, я Как с ты не пистолетом. успеваешь? Я тебе говорю. Ты против троих остался один. Иди там оружие какое-то разбери. Я тебе говорю, нажми F1, он тебе купит. Я всегда так нажимаю. Не всегда, но нажимаю, короче. Я тоже почти всегда. Ну нажимаю, ты что-то стоял, Я не просто купил. щит. Мы подобрали набор. Давай. О, дымовая. Двери простреливаются? Двери простреливаются, бегом говори. Да? Да. Бомба заложена. Иди. На каком они заложены? А как разминировать? На Е. Ай, В дыму не увидит тебя. Там дым-то не так. Быстрее. Успеешь. Успел, молодец. Чё там? Что-то мне написали, упрети лузер. Не знаю. Ну ты молодец. Куда идешь? А кто я теперь? Кто? А чё мне не написано, кто я? Как? Лузер или кто я? Ты на человек. Ты где? Короче, иди, постой возле ворот тех, где только что был. Это Ну, я ты? туда иду. Смотри, я прыгаю. Да, вот я прыгаю тоже. Эй, назад посмотри, я прыгаю. Да я Ну, знаю, вот что... здесь, Там никого нет, пацан. Вон там дымовая. Дымовая, но там никого нет. Там Эти свет. ящики, то бомбу, короче, контролем, да? Да, это бомба. Это бомба. Вот эти ящики простреливаются, да, за которыми я сейчас сел? Ты где? Нет.
Или да, да, да. Я забыл. Где они все? Бомбу контролем, да? Ну, чтобы они не успели забрать. Вон, Ой, вон, вон вон там. один вышел один. Может, сзади сейчас придут? Я не знаю. Ну, там я не буду вставать, чтобы меня не убили. Так. Что, мы троем остались, да? С парнем вот этим. Кто это бегает такой вот? Ох, кто мне хэт поставил? Мне хэт ставили с винтовки. Так, со снайпи понятно. Короче, один по мосту идет. С дверей. Один по мосту идет он. Какой еще Так, по мосту? он идет, где я сидел прямо, он там возле ворот тех. Вон. Вон, видел. Ха-ха. Он со снайпой, короче, был. Да. Блин. Туда же идем? Да, пошли. Я сейчас прыгаю ножом. Аня. Это... Ня. А тебя убить нельзя? Нет, это ты говоришь, что ли, со всех? А можно говорить? Привет, да. Привет. А какой ты нажимаешь? Я даже забыл. Какой ты нажимал? Звук. Какой ты нажимал? На И. Какой И? Русскую. Русский. Какой русский? Русский И вообще-то не... Блин, меня через ворота убили. Понятно. Я тогда уйду отсюда. Не хочу умирать. Так. Я хочу руку поменять, или не надо? Слева, что ли, будешь? Да. Не, я... Зачем? Ну ладно, пускай. Смотри, я буду крысить, смотри. Буду крысить, Я тебя не вижу. Давай. Это наш. Своих крыс. Ой, охраняйте бомбу. Большие ящики тоже простреливаются? О, победили. Нас победил. Да. Короче, F1 и тащим бой. Так, я себе куплю бронежилет и все, пошлите, пацаны. Что, я тоже броник куплю себе. Пошли. А, мне денег не ты хватает. на третьем. Ты убил 5, а я 4. Ты лошара. Кто лошара? Конечно же. Да, я. Сам В пришел. кавычках. В кавычках. Пошел нафиг. А чё я один сюда? Ай, сзади крыс. Кто? Вот, где, на базе? Ну, сейчас я тебе скажу. Сейчас я тебя найду. Ой, я же могу смотреть. Короче, ты где едешь? Ты что, умер? К тебе сейчас. Ты одного сейчас увидишь. Стреляй. Молодец, тебе второй делал. Короче, Как? Он сзади, что ли? Я же спустился полностью вниз. я даже не понял. Так, я хочу накопить до этого, до снайпи. На это Снайпи. много. До снайпера. На это очень много. Это очень плохо. Помощь нужна. Ты какой ты нажимаешь? Я таки не понял, блин. На русскую. Короче, здесь гранат кидает вообще в хлам. Вот. Эй, всем привет. Ой. Ой, прям гранату. Тащим, пацаны. В меня гранату кидает, и мне хэт поставили. Где? Ой, вижу. Все крысят. У меня уши болят от наушников. А у меня нет. У меня, короче, эти. Че у тебя? Да ничего. Я хочу до ВМ накопить. Вот сестра у меня играет там. Блин, скажи что-нибудь там. Иди покушай. Режим камеры нет. Оп. Коко. Нет. Так, нет. Смотри, там наблюдение, там сверху показано, кто наблюдает за ним. Так, что мне купить дешевое, чтобы я мог накопить? Автоматы вот так купить. Да, автомат я куплю, все. О, у меня 1000 осталось. Я не знаю, накоплю ли я. О, 3 минуты осталось.
До конца боя. О. Зайдем на еще одну карту или Да, нет? да, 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 конечно же. Конечно. Окей, я здесь О. цветок. Я на базе цветок рублю. Что ты делаешь? О, Ой, здесь ой, ой, меня убили. кто это? Кто? Как посмотреть, кто это? Раздетый. Во, я за тобой. Че ты там стоишь, а? Я ворота простреливаю. Там никого не будет. Сейчас я А тебе скажу, здесь где. своих убивать можно? Своих Не убивать? знаю. Сейчас знаешь, где они? Вон, вон, я их запалил. Они, короче, вон слева, посмотри, вон, да. Да как? Я же... О, Давай, наш спецназ должен затащить. соснобой остался. Да как Монки, косой. монки, вон. Косой. Следи за нашим. Спартак Тамбов. Опять проиграли. Ралли. Так, ну ладно, я покупаю М-ку, у меня $6 осталось. М-ку, а у меня 1. Ха-ха. У тебя $1? Да. Я не могу до АВП накопить. Мне надо убить кого-то. Срочно. Прям срочно. И ты сейчас стоишь, вот гранат кинул. Не, я сзади тебя прыгаю, я тебя вижу. Вон я. Я тебя вижу, короче, ты сейчас стрелял. О, выбирай карту. 5-ю выбирай, короче. Я не знаю, какую я там выберу. Ну, короче, выбирай, какой хочешь. Так, что, кто там гранату кинул? Что там есть кто-то, пацаны? Бомба заложена. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Да я тебя пройду. Блин, это, короче... Снапа, да, короче? Понятно. Ой. Террорист свин. Я не могу убивать нормально никого. И это ты сейчас сзади меня бегаешь, я с ножом бегаю. Да. Короче, пошли У нас быстрее. одинаковое оружие. Пошли быстрее. Слепу дали. Не слепо, а дымовые, пацан. Ой, там... Я не помню, там наши или нет. Ай, кто меня бьет? Тебя никто... Ой. У меня 7 хп. Ящики простреливают, короче. Тихо, тихо. Умрешь там. Никак. Что, убили? Да. Нет, убил. О, карта у нас меняется. Карта другая. Ребята, карта у нас меняется. Crossfire лучше. Потому Ребята, что там- не забываем, ставим лайки, подписываемся. Подписываемся на канал, зовем друзей, комментируем. Да. Сборка огурчика. Давай за терроров. Давай, да, мы за терроров. О, карта нормальная. О, карта нормальная. Террористов там... О, все, зашел. А, у террористов же эмки нету. Ну и чё, зато АК есть. И чё, да. Да, Короче, я пока нормально. с пистаком побегаю. А все сейчас с пистаком бегают. С потому пятаком, да? что- С пистаком. Потому что у никого денег нет. Вы заметили друга. увидел. Да как он меня убил? Что там через 5 секунд произойдет? Я не помню, не знаю. Так, все, у нас рано начался. Ты где? Пошли за мной, короче. Где ворота вот такие еще. Нормальные. Друг. Здоровые. Короче, я за какими-то пацанами иду. Там. Ой. Там пацаны-то как много. А, ты жмет. Так, не за террористов, да? Нет, за спецназ. Не, мы же за террористов. А, да. А я, короче, зашел к спецназу, постоял. Я думал, я... Да, ладно, я шутканул, конечно. Ого, да, это все знаю. Это оскорбление бан. И кто еще остался? Сейчас. Вдвоем остались. О, смотри, наблюдение справа, сверху. Вы начинает наблюдение. серверный кикет. Кикнут из-за высокого пинга.
Тебя кикали, пацан. Блин, ну почему у меня Зайди опять. присоединение нажимаем? Давай. Зайди. У тебя пинг большой был. Из-за этого? Да. У меня тоже так бывало. Что, заходишь? М-м. А чё? Короче, занят. Туда же заходи. Не получится, заходи туда же. Давай, короче, на другой сервер я тебе скину. Не, давай этот нормальный. Давай заходи, короче, Ну, короче, я пожалуйста. не захожу. Нет, заходи, я тебе Ну сказала. ладно, все, давай я буду прощаться. Всем пока. С вами был Андрюха. Подписываемся на канал, ставим лайки, зовем друзей. И с вами был Андрюха и Раздит. Прощайся. Ну, пока я сейчас еще немного посниму, ребята. Давай, всем пока. Всем пока. Так. Давай, играй, короче. Да и без себя я знаю. Что ты не... Заходи, пожалуйста, а? Ну, я не знаю, ща. В тот же сервер. В избранные заходи. Ща, погодь. Пинг. Как ты- 48. Что, ты зашел? М-м. Давай. М-м. Ждем. Ну чё ты? Где ты? Ой, Пинг 52. Офигеть. у тебя Ну, у меня написан сервер и пинг. 52, это не... У меня 58, это не высоко. Блин. Давай, короче, заходи так же, как тогда заходил. Ну, я не знаю, что он... Там ничего нет, давай, заходи, ничего. Он не заходит. Как? Почему не заходит? Вот объясни. Сервер не отвечает. Тогда у тебя тоже такое было, потом зашел. Наверное, что-то неправильно делал. Ну ладно. Там скоро заканчивать будешь. Ну ладно, я даже тоже закончил. Ребята, не забываем, ставим лайки, подписываемся на канал, Зовем друзей. зовем друзей играть. Всем пока, прощайся, Андрей. Всем пока. Пока-пока.